Иду до кента в соседнюю деревню пиво попить, а впереди конопляное поле горит. Думаю, блядь, и так уже 3 сутки в пути, не буду возвращаться. Иду дальше, тут собака в зубах трактор проносит. Я думаю, что это ей на ночь глядя? Наверное, колым хороший появился. Иду дальше, а впереди говорящая речка, а в ней одноглазые питоны ноги бреют. И тут речка говорит: отгадаешь загадку, пройдешь дальше. Я говорю, ну давай. Какая скорость подводного трактора, если козырь бубна? Думаю, блядь, не сарай, точка.